Подскажите, как стать Добрый день. депутатом? Сложно. Я хотел баллотироваться в депутаты, хочу. Ну, короче, мне страшно, но я хочу. Может, вы мне как посоветуете, с чего нужно начать? Не по адресу обратились. Не по адресу? Ну, есть же люди Конечно, есть компетентные люди. Что ж помощник? Так а вы помощник, вы же помогаете. Ну, я помогаю депутату, который уже выбран, назначен на должность, со мной заключен контракт. Так. И я работаю, а как процедура становиться депутатом, это не моей компетенции. Понятно. Так, а в чем тогда смысл помощника депутата? Видите, в чем дело. Такие вопросы. Вы что-то помогаете депутату делать? Вы хотите помощником стать или что вы хотите? Ну, если я не смогу стать депутатом, может быть, я смогу стать помощником. Помощника же выбирать не надо, депутат сам его выбирает. Безусловно, да. Но заключает контракт председатель райисполкома. Так а ваша функция какая? Какую работу вы выполняете? Давайте так. Потому что, мне кажется, это какой-то прикол или что, я не совсем понимаю. Функция помощника депутата – помогать депутату. Есть обязанности. Круг определен и утвержден руководителем. Понимаете, в чем смысл? А руководитель депутат? Достаточно много. Непосредственный руководитель – депутат. Ага. А контракт у вас заключается с руководителем местного распределительного органа. То есть у вас зарплата контракт есть? Вас подписывает с вами. Все в интернете можете найти. Нет, так за это платят или не платят? Такая тема не распространяется вообще. Будет заключаться с вами договор или контракт, или у вас есть какой-то депутатский, вы собираетесь работать, вам все разъяснят. Так если есть контракт и договор, значит, есть и оплата труда за это. Я понимаю вас. Вы ради интереса это все делаете, в смысле интересуетесь. Так это же не запрещено. Сейчас у нас что не запрещено? Спрашивать, как это все работает, потому что сейчас же у нас начинаются выборы депутатов. Я хотел стать депутатом, но смотрю, что уже не успеваю. Так может я помощником стану? Для того, чтобы стать помощником депутата, у вас должен быть депутат, с кем будете работать. Вы просто когда придите к депутату, хочу я быть помощником у вас, или как вы это представляете себе? Извините, а как у вас это было? Со мной заключен был контракт. То есть о вас уже Барташ Светлана Владимировна знала, что вы хороший, порядочный человек и что вы будете ей полезны. Система может быть абсолютно разная. Вы, наверное, меня не услышали. С вами контракт заключает руководитель местного распределительного органа. Райисполком, что ли? Конечно, не депутат с вами контракт заключает. Так, а как тогда получается алгоритм поиска помощника? Кто это решает? Я не решаю. Есть в исполкоме оргкадровый отдел, в каждом исполкоме Республики Беларусь. Я полагаю, это их функция. Так вас назначают, получается? Нет, не назначают. Если есть кадровый отдел, они подбором подбирают помощников. Кандидатов занимаются. Извините, вот вы мне задаете вопрос. Как устроиться в ПМК строителем? Как? Я шокирующий вопрос. Как? Нужно идти, спрашивать, разговаривать, иметь соответствующую квалификацию, иметь соответствующую подготовку, образование, знать, с кем ты работаешь. Как? Как это? Так это то же самое? Это получается, как на работу устроиться? Это не то же самое. Так это работа вообще-то. Мне интересен опыт Барташ Светланы Владимировны. Она же депутат еще пока что. Да, до 25 числа, да. А потом она уже не будет депутатом, не хочет больше. Я не знаю. Так вы же помощник. Вы не совсем понимаете. Функция выборов депутата, функция переизбрания депутата – это не в компетенции помощника. Ладно. Это в компетенции людей, которые избирают его. А где можно посмотреть достижения или объем работы, то, что вы проделали со Светланой Владимировной? Где можно с отчетом ознакомиться? Все достижения вам в исполкоме все разъяснят, где-то все находится.
В исполкоме только объяснят, а вы не можете. Так а что Если вы бы же за вы- помощник такой, как вы напомогали так, что Всего даже... хорошего, до свидания. Так она вам не рассказывала, почему не хочет больше быть депутатом. Я не уполномочена об этом разговаривать с кем бы то ни было. Это ее опыт, это ее желание, поэтому тут только с ней. Хорошо, так она что-нибудь хорошее сделала вот во время работы своей? Послушайте, будет работа в округе в феврале, вы с ней поговорите. Отчет мы предоставили и на сайт, и в газету, поэтому читайте. А функция помощника тогда какая? Организовать личный прием граждан, содействие работе депутата. Содействие работе. Да? Ну, то есть вы должны быть осведомлены об успехах Валентины Константиновны. И, конечно, пожалуйста, вот мы предоставляем ежегодно отчет. Пожалуйста, я же не могу вам зачитать все, что она сделала. Знакомьтесь, все на сайте есть. А вам как помощнику платят за эту работу? Конечно, это такая же работа, как у вас, как у другого. И сколько платят за такую работу? За вашу? Ну, извините. Не хотите говорить? Я не буду об этом разговаривать. Нет, конечно. Ну, хоть Это 500 долларов личное дело, есть. говорить не гадость. Я не буду с вами разговаривать на эту тему. Но это же самая интересная информация. Все-таки за деньги работать куда приятнее, чем бесплатно. Мгм. Конечно, бесплатно никто не работает. Один только Лукашенко, президент наш, бесплатно работает. Я об этом тоже не хочу разговаривать. У вас еще какие-то будут вопросы? Ну, спасибо, Алена Иосифовна. Не Вот за- дожились мы до такого времени, когда о Лукашенке не хочется говорить. Я не буду обсуждать зарплату президента. Я никого не буду зарплату обсуждать, даже свою, либо там вашу. Мне не интересно ваша зарплата, там, кем Нет, я вы, могу кто назвать вы. свою зарплату. Поэтому- Давайте я вам скажу, какая у меня Нет, мне не зарплата. надо. Мне не нужна ваша зарплата. Для чего? Это все ваше. Но чтобы вы сравнили Пожалуйста, мое пользуйтесь. качество жизни и свое. Послушайте, у вас есть еще какие-то вопросы? Да, есть у меня вопросы, но вы же не хотите отвечать. Как вы относитесь к Александру Григорьевичу Лукашенко? Отлично отношусь. Как к президенту, как к человеку. Конечно, Вы, отлично. вы его любите? Послушайте, какие-то Вот, еще по работе ну вот будут у видите, вас вопросы? когда к деталям переходишь, то уже все не так однозначно. Я вам сказала, какие-то вопросы у вас есть по работе? Ну вот по работе с патриотизмом. Послушайте, вы сейчас говорите не о том, и по телефону такие вещи вообще не говорятся. Я могу сказать, что Я я не люблю понимаю вас. Александра Григорьевича. Я по телефону вам сказал. Я люблю Александра Григорьевича, а вы? Послушайте, еще какие-то вопросы есть по Ладно. работе? Я передам в соответствующие органы, что вы не смогли ответить на этот легкий вопрос. Мы тогда уже Я не встретимся с собираюсь вами. отвечать на вопросы по телефону. Я не знаю, кто вы, что вы, откуда вы. Я не знаю, поэтому по телефону такое я не обсуждаю. Ладно, Моя будете... позиция есть, поэтому извините. И она проверена. Ну, Соответствующими наверное, раз органами. я работаю помощником депутата. Ну тогда понятно. Значит, Я любите. думаю, случайные люди здесь не работают, те, которые не любят свое государство и руководителя государства. Поэтому извините, я же говорю, я не буду в демагогию с вами вступать. Люблю, не люблю. Это какой-то детский сад у вас сейчас. Ну, слушайте, это очень важно. Это не детский сад. Любовь к президенту – это самое первое, что должно быть у человека, который работает помощником депутата. Я же говорю, я вам сказала, что я не люблю президента, или что? Вы сейчас меня на что выводите? Ну, вы не сказали, да? Послушайте, я еще раз вам говорю. Так скажите. По телефону я не разговариваю по телефону на такие темы. Есть у вас еще вопросы по работе? Это, знаете, такое ощущение, как будто я вам в постель лезу и подсматриваю. А это, между прочим, тема публичная. Любовь к стране, к президенту, к флагу. Я нашему всегда народу. высказываю публично, но не по телефону, извините, обсуждать наше государство и президента. Извините. Хорошо, У вас я есть еще вопросы? Возможно, я вас прощу. Спасибо, больше нету. До свидания. Может, ей еще нужно помощники.
Нет. Она уже, к сожалению, она уже больше свою кандидатуру на следующие 5 лет не подавала, поэтому вот она до конца февраля, и все. Понятно. Так, а почему она не подавала? Хорошая Ну, женщина. она не захотела. Она не Хороший захотела работник. просто. Так, или ей не понравилось? Нет, ну просто не захотела. Она говорит, дорогу утомляет с Минска ездить на Ну да. Борисовщину. Все это. Ну да. А кто будет вместо нее? Ну, читайте внимательно на сайте кандидатов. Еще кто известен, еще ж неизвестно, за кого люди проголосуют. Но Ага. кандидаты там уже написано. Какой-то блогер по сельской местности. Блогер? Потом, да, один из них, да, блогер почему-то хочет. Потом по сельской местности вот генерал-майор Косыгин Руслан Олегович. Так, а ему уже Военный. почему захотелось стать депутатом? А я ж не знаю, чем они руководствуются. Что хорошего Ананич Лилия Станиславовна сделала за этот весь свой срок? Вот самое такое хорошее, чтобы вот... А вы знаете, что буквально в среду будет газета, там вы сможете почитать в газете, и в среду будет отчет за, такой вот самое такое важное за 4 года на сайте Одинства. И сможете ознакомиться с ним. Вот смотрите, тут у нее закон интересный о недопущении реабилитации Да. нацизма. Да. Скажите, а вот этот момент, когда Александр Григорьевич похвалил Гитлера, он как-то обсуждался? Я первый раз такое слышу. Я о Гитлере говорил. И не все только было плохое связано в Германии с известным Адольфом Гитлером. Я не буду даже комментировать. Я с ней 4 года, и я видела, как она за эти законы, за этот фашизм против, и как она все это с прокуратурой, и Да. на места раскопок выезжала, видела эти кости. Об изменении закона Республики Беларусь о противодействии экстремизму. Вот, кстати, да. Скажите, а экстремизм, он это про что? Просто сегодня говорить правду тоже за экстремизм считается. Я не буду комментировать. Вы как-то меня провоцируете, что-то вот меня хотите узнать, со своей целью набираете меня. Нет, смотрите, я вам могу привести пример. Вы сейчас можете повторить, что с территории Беларуси россияне к нам не придут? Никогда. Так вот, получается, Александр Григорьевич наврал, и теперь про это говорить нельзя. Это считается экстремизмом. Разрешите, я не буду комментировать. Все правильно, Наталья. Вы такое лучше не комментируйте, потому что изменения вступили в закон об экстремизме, принято вашим депутатом. Поэтому я... О средствах массовой, о гражданстве. Кстати, о гражданстве Республики Беларусь собираются же экстремистов лишать гражданства. Да. Так вот, это же... А по Конституции нельзя лишить гражданства? Это же как вот... Но тут... я тоже как-то читала, думаю, интересно, тут так, а тут так, и как это будет на практике. Но вот эту дилемму Ведь как-то госпожа Ананич основной это решила. закон. Основной же закон – это Конституция Республики Беларусь, по которой мы все живем. Ну вот, и как тогда будет преломление? У меня тоже там какие-то возникали мысли. Вот-вот. Как это? И знаете, еще в Конституции написано, что Беларусь – это демократическое государство. Конечно. И вот как демократия реализуется в Беларуси? Скажите, пожалуйста, вы со мной хотите на эту тему побеседовать, потому что у меня очень много работы. Я бы хотел стать помощником депутата, я бы хотел знать, как помощник работает. Вы могли бы по своей кандидатуре, вот когда осуществлятся выборы, пройду, да? Вот, это будет известно в конце февраля. Выберут ли Косыгина по сельскому округу, да, и вы можете к нему о своей кандидатуре заявить. Да, Косыгин победит на этих выборах. Если, допустим, за него голоса дадут люди, то вы можете, или, допустим, будет другой депутат, вы можете заявить о своей кандидатуре. Не, я согласен быть как помощником, только если там нормально платят, прилично. Нет. Неприлично платят? Нет. Или совсем не платят? Нет, платят, но это копейки. Копейки честно. платят. Так какая мотивация тогда? Я пошла тогда, потому что я была на декретном месте в исполкоме, и на тот момент, когда уже выходила женщина, вообще ничего мне не могли предложить. И как раз тогда вот Лилия Станиславовна и Шипов Александр Валерьевич победили на выборах, и я пошла к ней, мне посоветовали, говорит, там что-то она никак не может себе помощника выбрать, что-то ей это не нравится, то. Я пришла, и через 15 минут она говорит, я беру вас на работу. Все, спасибо ей большое. Прям за 15 минут решила, что вы подходите? Да. Вот это да. Наверное, просто никто не хотел ей помогать.
Нет, у нее были свои критерии. Она не хотела с мужчинами работать, она искала молодую, ну, то бишь активную. И устроило то, что я исполком, что я работала в исполкоме, и мне все тут знакомо. Я знаю, куда писать, куда обращаться. Вот. Она говорит, я на вас. И остановилась, Наталья. Наталья, спасибо, что вы мне помогли разобраться. Хорошего дня, до свидания. Хорошего дня, до свидания.